В старом корпусе НУК имени адмирала Макарова по случаю столетия со дня рождения доктора технических наук, профессора, члена-корреспондента Академии наук СССР, автора 120 научных статей, четырех монографий и трех учебников для кораблестроительных вузов, ректора Николаевского кораблестроительного института Бузника Виктора Михайловича была торжественно открыта мемориальная доска, автором которой стал Виктор Юрьевич Макушин. Многие преподаватели, студенты и гости из администрации города посетили мероприятие, узнали интересные факты из истории жизни выдающегося человека. Выступая на открытии мемориала, ректор Нук Сергей Сергеевич Рыжков в своей речи отметил, что Бузика Виктора Михайловича с достоинством можно назвать дедушкой современной кораблестроительной науки, ведь его наработки и профессиональные достижения до сих пор являются фундаментом для работы молодых ученых, достойно продолжающих его дело. Сербин Сергей Иванович также выступил перед собравшимися и отметил, что существование таких людей, как Виктор Михайлович, необходимо для развития и всесторонней поддержки высокого уровня науки. Студенты и гости во главе с ректором университета почтили память профессора возложением цветов. К гостям обратился сын Бузника, Михаил, который поблагодарил за признание деятельности отца как ученого, гражданина и просто хорошего человека, ведь преподавательская и профессиональная деятельность доктора технических наук в университете стала началом многих направлений работ, которые до сих пор реализуются в стенах НУК. Благодарим всех участников торжественного открытия за уважительное отношение к человеку, который своей работой сделал неотснимый вклад в развитие и становление НУК как мощного университета Украины.